Константин Георгиевич Паустовский является классиком в литературе XX века. Его произведения с удовольствием читают взрослые и дети. Константин Паустовский родился в Москве в 1898 году. В гимназии любимым предметом Паустовского была география. Самостоятельно Паустовский объездил почти весь юг тогдашней России – Одессу, Батуми, Брянск, Таганрог, Юзовку, Сухуми, Тбилиси, Ереван, Баку и даже побывал в Персии. Творчество Паустовского славится красочными описаниями природы. Любовь к природе проявилась в его произведениях не сразу, а лишь тогда, когда он попутешествовал по Советскому Союзу и многое посмотрел. Страсть Паустовского к путешествиям привела к созданию книг «Карабугаз», «Колхида», «Мещерская сторона». Всего из-под пера Константина Георгиевича Паустовского вышли десятки произведений. Полное собрание сочинений опубликовано в 9 томах. Главная мысль повести «Мещерская сторона» – родной край всегда будет для человека милее всего на свете, каким бы он ни был. Повесть учит любить природу, радоваться ее красоте, удивляться ее чудесам, любить прогулки по лесам и озерам. Можно написать о богатствах Мещерского края, но рассказчик любит родные места не за обилие торфа или древесины, а за их тихую и немудреную красоту. И если ему придется защищать родную страну, то в глубине сердца он будет знать, что защищает и этот клочок земли, научивший видеть и понимать прекрасное. Этот лесной задумчивый край, любовь к которому не забудется, как никогда не забывается первая любовь. Заячьи лапы. История о том, как дед Ларион Малявин жарким августовским днем пошел охотиться в лес и был застигнут врасплох лесным пожаром, который чуть не унес его жизнь, но благодаря зайцу был спасен. Дед Ларион не остался в долгу перед лесным обитателем. Он не делал различий между человеком и животным. Для него даже маленький заяц – живое существо, которому нужно помочь. Словарь родной природы. Невозможно перечислить приметы всех времен года, поэтому я пропускаю лето и перехожу к осени, к первым ее дням, когда уже начинает сентябрить. Увядает земля, но еще впереди бабье лето с его последним ярким, но уже холодным, как блеск слюды, сиянием солнца, с густой синевой небес, промытым прохладным воздухом, с летучей паутиной, пряжей Богородицы, как кое-где называют ее до сих пор истовые старухи, и палым повялым листом, засыпающим опустелые воды. Березовые рощи стоят, как толпы девушек-красавиц, вшитых золотым листом полушалках. Унылая пора, очей очарованием. Потом ненастье, облажные дожди, ледяной северный ветер, северка, бороздящий свинцовые воды, стынь, стылость, кромешные ночи, ледяная роса, темные зори. Все так и идет, пока первый мороз не схватит, не скует землю, не выпадет первая пороша и не установится первопуток. А там уже и зима с вьюгами, метелями, поземками, снегопадом, седыми морозами, вешками на полях, скрипом подрезах на развалинах, серым снеговым небом. Часто осенью я пристально следил за опадающими листьями,
чтобы поймать ту незаметную долю секунды, когда лист отделяется от ветки и начинает падать на землю. Но это мне долго не удавалось. Я читал в старых книгах о том, как шуршат падающие листья, но я никогда не слышал этого звука. Если листья и шуршали, то только на земле, под ногами человека. Шорох листьев в воздухе казался мне таким же неправдоподобным, как рассказы о том, что весной слышно, как прорастает трава. Я был, конечно, неправ. Нужно было время, чтобы слух, отупевший от скрежета городских улиц, мог отдохнуть и уловить очень чистые и точные звуки осенней земли. Как-то поздним вечером я вышел в сад к колодцу. Я поставил на сруб тусклый керосиновый фонарь, летучую мышь, и достал воды. В ведре плавали листья. Они были всюду, от них нигде нельзя было избавиться. Черный хлеб из пекарни приносили с прилипшими к нему мокрыми листьями. Ветер бросал горсти листьев на стол, на койку, на пол, на книги. А по дорожкам села было трудно ходить, приходилось идти по листьям, как по глубокому снегу. Листья мы находили в карманах своих дождевых плащей, в кепках, в волосах, всюду. Мы спали на них и насквозь пропитались их запахом. Бывают осенние ночи, оглохшие и немые, когда безветрие стоит над черным лесистым краем, и только колотушка сторожа доносится с деревенской околицы. Была такая ночь. Фонарь освещал колодец, старый клен под забором и растрепанный куст настурции на пожелтевшей клумбе. Я посмотрел на клен и увидел, как осторожно и медленно отделился от ветки красный лист, вздрогнул, на одно мгновение остановился в воздухе и косо начал падать к моим ногам, чуть шелестя и качаясь. Впервые услыхал шелест падающего листа, неясный звук, похожий на детский шепот.